2 часа сижу, очень интересно. Там снег же не тече. Вот это механик, вот это я понимаю. Это всякие руки в кармане стоят там. Да снял. Ага. Все. Сейчас затяну. Не торопись. Не горят. И что ему надо? А ничего не горит по поводу уровня масла? А солярка есть? А ну пробуй заводить. Да ничего, просто подгорало. Нашел. Причем даже быстро. Сегодня.